Ну-ка, давай-ка посмотрим, что у нас там. На что жалуемся-то? Чего, доктор? Только голова и горло. Голова и горло, говоришь, да? Так, Танечка, у нас там что? Доктор, а что, с нами может случиться что-то страшное? Ну, если бы простуда и грипп были такими страшными заболеваниями, на земле давным-давно остались бы только звери. И пауки! Да, и пауки. Так, давайте-ка выпьем волшебного лекарства. Пробочку подержите, пожалуйста. Так, три раза в день после еды по столовой ложке ложечку себе оставлю. Хорошо. А потом к вам, да? И потом ко мне на осмотр. Угу. Спасибо, доктор. Спасибо, доктор. Благодарить будете потом, когда голоса снова звонкими будут. До свидания. До свидания, доктор. До свидания. Он такой интересный, на волшебника похож. Ага, и то. А пауков боится так же, как я. Откуда ты знаешь? Я и не знаю. Показалось. А по-моему, он очень смелый и храбрый. Ты видел, какие у него глаза? Обыкновенные глаза. Ты ничего ты не понимаешь в людях. Вот очень ты много понимаешь. Ну-ка, тихо. Ну что это такое? Опять ссоритесь? Вы слышали, что доктор сказал? Закрывайте глазки и спать. Вот, и температура, кажется, падает. Ну вот и все. Спите. Мам, почитай нам что-нибудь перед сном. Ну вы же не уснете. Уснем, обещаем. Ай, ну хорошо, только обещаем. Ладно, тогда слушайте. Давным-давно, когда все звери на земле умели разговаривать на человеческом языке, будь здоров. Все-все? Все-все. Жил добрый-предобрый, милый-премилый доктор. И звали его Айболит! Thank you.
пришел говорить Бог. Меня курица клюнула. Попал под трамвай. Он бежал по дорожке, ему перерезала ножки. И теперь он хромой и больной. Маленький зайка мой. И теперь он больной и хромой. Беда, подавай-ка его сюда. Я пришью ему новые ножки. Он опять побежит по дорожке. И сказала инвалид: не беда, подавай-ка его сюда. Я пришью ему новые ножки. Он опять побежит по дорожке. И сказала инвалид: не беда, скорее, добрый доктор, ай, болит.
Ладно, ладно, побегу, вашим детям помогу. На горе или в болоте? Мы живем на Занзибаре, в Калахаре и Сахаре, на горе Фернандо-По, где гуляет Дипа-По. По широкой Дипа-По. Лим-по-по, лим-по-по, лим-по-по. Лим-по-по! Лим-по-по!
Лим-по-по, Лим-по-по, Лим-по-по! Ой, если я утону, если пойду я ко дну, что станется с ними, с больными, моими зверями лесными? Oh,
едет ли в кораблике доктор, ай-ай-ай. Ай-ай-ай, не едет ли в кораблике доктор, ай-ай-ай. Не рычат по дороге слоны и носороги, и говорят сердито, что ж не бегемотики схватились за животики, у них у бегемотиков животики болят. Ой. И тут же страусята визжат, как поросята. Ах, жалко, жалко, жалко бедных страусят. И корень дифтерит у них, и осма, и бронхит у них, и голова болит у них, и горлышко болит. Они лежат и бредят. Ну что же он не едет? Ну что же он не едет? Доктор, ай, болит. А рядом прикорнул зубастая акула, зубастая акула. На солнышке лежит, на солнышке лежит. А у моих малюток, у бедных акулят, уже 12 суток зубки болят, зубки болят. И вывихнуто плечико у бедного кузнечика, не прыгает, не скачет. О, где же добрый доктор, когда же он придет? Кружится, кружится, птица на землю садится.